Вітаємо всіх. Сьогодні 13 червня. Вже не перший день до нас звертаються люди, рідні покійників, які не можуть похоронити своїх рідних людей. Ось сьогодні до нас завітала дівчина. Представтесь, будь ласка. Ружен Світлана Олександровна. У нас умер дідусь сусід. Він одинокий, пенсіонер, інвалід першої групи, ветеран війни. У нього куча медалей орденів. Приехала его родственница, обратилась в реквием. Ей помогли там все сделать. Выкопали яму. Яма на Кулиновском кладбище возле жены покойного. Жена умерла еще в 92 втором году. Там яма официально у него все было как положено. Теперь вот сейчас в час дня, ой, в 12 часов похорон. На школьной сказали, что заблокируют ворота и похорон не пустят на кладбище. В общем, все теперь просто в шоке, куда вести деда и что с ним делать. В общем... А что вам говорят там, где не пускают? Это ритуальные послуги. Что вам там говорят? Ритуальные послуги сказали, куда хотите, туда и везите. Раз вы обратились в реквием, а не к нам, мы сейчас закрываем ворота, и вы на кладбище не попадете, не занесете гроб и вам неизвестно, что делать. А, мы не знаем, что делать. Вот сейчас в 12 часов от 9 школы, от церкви выезжает похорон, мы не знаем, что нас ждет на кладбище. Мы к вам обратились, потому что мы не знаем, что сейчас там будет. А вы не можете обратиться в эти ритуальные послуги, там их компетенция какая-то есть, насколько я знаю, по похоронам? Ну я не знаю, ну этой женщине было проще обратиться в реквием, потому что она не знает ни город, ничего. Там, ну как-то, ну, ей там посоветовали. Я не, или я не знаю. В принципе, какая разница, куда она обратилась, место на кладбище есть, все, ну что ей теперь делать с этим дедушкой? Они не могут людей похоронить на кладбище. Куда им обратиться? Да, они обращаются в Реквием. Э, Рейк с им договариваются похоронить, а на кладбище их не пускают Ереми. Да. Такой правовой конфликт возникает. Они говорят, нам людей висполком вести покойника покойников или куда? Пришли к нам. Ну, я надеюсь, что они к вам не повезут. Вот. Ситуация правовая. Что делать? Мы, конечно, в эфир выходим, мы рассказываем сегодня это все, но наши полномочия как бы на этом заканчиваются. Мы приглашаем на разговор на днях Еремина и Кудрявцеву Розденберг. Будем с ними еще вести разговор. Но это то, что может и могут сделать журналисты. Вы зафиксировали, да? И уже Еремин звонит мне, сейчас, секунду. Николай. Люди приходят уже к нам спокойниками, говорят, будем висполкоме их вести. Вот сейчас девушка пришла поговорите с ней. Алло. Ну, все. Ja. È... Зафиксируйте Через лет заказывали похорон. Там яму утопали все, сказали, что похорон на кладбище не пустят, закроют ворота. Хорошо. Все, потому что срать мне. А В общем, похороны на кладбище пускают. Хорошо. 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 Николай, ну не нужно разъяснение, потому что будет так все время. А регистрировать надо у вас, да, это все? этого никто не сказал. Нигде. Не, а люди же не знают, вот люди вот эти, которые к нам обращаются, они понятия не имеют, где что регистрировать, им никто ничего не говорит. Может, какую-то информацию доносить надо до людей, я не знаю, что-то же надо делать. Ні, ну претензій ніть, але їх не пустили на кладбище. Вот так нет на школі сказали, ворота будуть закриті. Вот, слухайте, що говорить чоловік. На, на кладбище сказали, ворота закроють і на кладбище похорон не пустять. Все, спасибо. На сьогоднішній день конфлікт вичерпано. Похорон пропустили на кладовище. Що буде завтра, невідомо. Такій ситуації можна сказати лише одне. Шановна влада, будь ласка, допоможіть учасникам ринку ритуальних послуг розібратись між собою і поділити свої повноваження. І обов'язково донесіть людям цю інформацію через всі засоби масової інформації. А то буде ситуація, коли покійників будуть вести не на кладовище, а в інше місце.